Dalla Kirchhoras. La Scala è da Stremianca, Liba, l'Istin Zaccatori a Piraizza, Xtini. Le scale da Lisnici, Lisnici, Zdanjak. La scaletta è da Liba, Damascina, Lisnica, Malenkaya, tre stupinchi, sto bi pamenjat štori, na primjer. Liba, Lisnica iz Verjovok, Liba, Trap, v aeroportah. Lo scalone, gde one è da suffix uvelicitano le forme, è da prestigni, prestigna lesnica, v dvarcah, v absabnjakah, v karalijskih dvarcah. А опера почему называется «Ла Скала»? Объясню потом. Есть, есть, объясню. Scalinata è la городская lesnica. Вот как раз in piazza di Spagna называется scalinata. Beh, чтобы ответить на вопрос Дмитрия. Perché il teatro di Milano si chiama Teatro alla Scala? Потом alla Prapuscaezza, cioè teatro prelog Prapuscaezza остаётся артикул Teatro alla Scala. Почему? Дело в том, что в эпохе Возрождения в Италии были города, существовали города-государства. В каждом городе были, скажем так, главные семьи герцогские, которые правляли. Например, чтобы остаться в Милане. Знаете, что в Милане есть castello? Si chiama Castello Sforzesco. I signori di Milano erano la famiglia Sforza. Penso che tutti sappiate che a Firenze c'erano i Medici. Chi comandava a Firenze erano la famiglia Medici. Bene, a Verona c'era una famiglia, erano i signori della città, si chiamavano Dalla Scala. Voi sapete che nella politica, ancora oggi, ma di più nel passato, nella politica, i matrimoni erano un momento di alleanze politiche. Alleanza значит союз. Quindi questi signori si sposavano tra di loro. Ed è successo che una donna della famiglia Dalla Scala è andata in moglie, è diventata moglie di uno Sforza di Milano. Quindi questa signora che era di Verona, veronese, cognome Dalla Scala, è diventata Sforza, è andata a vivere col marito a Milano. E ha fatto costruire una chiesa che si trovava, adesso non c'è più questa chiesa, una chiesa che si trovava vicino a dove adesso c'è il teatro. La chiesa l'ha voluta lei e quindi la chiesa l'hanno chiamata col nome di questa donna, La Scala. Poi vicino alla chiesa hanno costruito il teatro. Era il teatro alla Scala, Cerchi. Oppa, c'è no. Хорошо, закроем скобку и продолжим наше упражнение на странице 409. Поэтому, еще раз, Наталья говорила, здесь подлежащие это две девушки, и говорят о себе, рассказывают о себе. Dopo aver visto la Pietà di Michelangelo, siamo andate a piedi a visitare la scalinata di Piazza di Spagna. Bene, Dimitri. Следующая фотография. Следующий фотографий мы видим
Drevnu ju kafešku greko. Beh, allora, posle tavo kak pragulivalis, možem gavrit tak, eh? Posle tavo kak pragulivalis po plošadi spani, mi pašli papit kofi tuda. Aver... Dopo. Dopo aver... andetti... No. Dopo aver... Passeggiare, età. Dopo aver? Dopo aver andato... No. Andetti... No. Praguli va a passeggiare. Dopo aver... Dopo. Dopo aver passeggetti... No. Dopo aver... Dopo aver passeggiati. Dopo aver passeggiato. Dopo aver passeggiato. Per plaza di Spagna. Beh. Siamo. Andate, Dvideuski. Siamo andate. Sì. All'antico caffè greco. Bene, siamo andate, mostra da Bavita a bere un caffè, non ne abbesatela, all'antico caffè, ma a bere un caffè. Vabbè, siamo andati all'antico caffè greco. Bene. Dopo aver passeggiato per Piazza di Spagna, siamo andate all'antico caffè greco. Irina, vipif, coffie, e patom pas motrin sto na stedu scio fotografio, mi da pusti smatrieli vetrini na prospect, na ulice prospecta. Dopo aver bevuto sì? Il caffè, sì? Matrieli. Abbiamo guardato sì. le vetrine in via del corso. Se siete stati a Roma, se siete, io non so, siete tutti stati a Roma, ripeta. No. Sì. Peccato. Solo un giorno. Vabbè, comunque via del corso è una delle vie principali di Roma. E collega, sei di Niet, collega Piazza di Spagna. Allora, guardate, va. Qui c'è Piazza di Spagna, qui c'è la scalinata di Trinità dei Monti, qui c'è la chiesa, qui c'è una via che si chiama Via Condotti, e poi qui c'è questa via che si chiama Via del Corso, e qui poi abbiamo Piazza Colonna, dove c'è il Palazzo Chigi, che è la sede del governo, e poi qui c'è il Parlamento, Montecitorio, e poi qui avanti ancora c'è poi Piazza di Spagna, dove c'è il Vittoriale. Ah, è la colonna di Traiano? Sì. Beh, qui, poi, Vittoriale, quel monumento tutto bianco, enorme, di marmo. Beh, ok, Yeshoras. Dopo aver bevuto il caffè, abbiamo guardato le vetrine in via del corso. Хорошо. Потом, аппетит развивался, eh? Настя. Посмотрев витрины, либо купив, не знаю что, придумаю я сама, eh? Mi хотели спат и пошли в ресторан. Спашу. Спат. Есть, простите, не спат. Есть, еще рано, да. Dopo aver guardato le vetrine in via del corso, sì. Siamo andate al ristorante La Carbonara. Beh, хорошо. Va bene. Ok. Dopo aver guardato le vetrine, siamo andate al ristorante La Carbonara. Beh,
Iulia. Dopo aver mangiato al ristorante? Sì. Sì. No, простите, сначала la fontana di Trevi. Dopo aver mangiato al ristorante, abbiamo deciso sì. di vedere. Dai, devi fotografare, WhatsAppare, fontana. Abbiamo deciso di fare. Fotografare, WhatsApp. Di? A fotografare. Fotografarci. What? Peret. Davanti. Prelog. Dalla. Alla. Alla fontana di Trevi. Bene. Dopo aver mangiato la carbonara, una verna, vedo il ristorante, una verna, sto provando. Dopo aver mangiato la carbonara, abbiamo deciso di fotografarci davanti alla fontana di Trevi. Stati riadam, nachodizza. Il palazzo del Quirinale, che è la sede del Presidente della Repubblica, e prima era il palazzo dove vivevano i papi, è un palazzo bellissimo. Va bene? Quirinale. Il palazzo del Quirinale prende il nome dalla collina che si chiama... No, colle, colle te show sui sinonimi. Rime tacinia, nina zivet colle, rime nina zivet calmi colle. Il colle del Quirinale, cioè qui, Quirinale. Ok, Natalia. Dopo aver fotografato... No, smatri. Averci. No, è da ragaglia. Pagadì. Фарси. Знаешь, что это возвратный глагол, а у возвратных глаголов какой вспомогательный глагол? Эсерчи. Допо эсерчи фотографаре. Фотографато. Сама суи причасти? Фотографате. Допо эсерчи фотографате. Сяму андате. Си? Sì, sì, è una scena in mezzo, Su piazza Navono. In su. A piazza Navono, che... чтобы посмотреть... Per guardare... Vedere... Per vedere tre fontane... La fontana dei tre fiumi. Anzi, dei quattro fiumi. Dei quattro fiumi, casomai dire, non tre. Dei quattro fiumi. Vabbè, un po' vedere le tre fontane. Non sa mai che nella centrale nella Svezia fontane ci trovo. Va bene. Ok. Dimettiti bene in ogni stanza come tavo cac citato sto non viene pisana. Canse? Verso le 8 siamo andate a piazza Navona. Dove abbiamo passato una serata indimenticabile. A indimenticabile sto snashit? Ni zabivajme. Beh, Piazza Navona si chiama così perché ha questa forma che ricorda dall'alto. Svisate, ricordo una nave, la pominet carab, nave, navona, cioè, allora ciò, na stranice c'è tiri sta dvennazze, scadze,
collegate i gesti alle parole e le parole alle situazioni. Соотнесите жесты и слова ситуациям. Первый жест. Смотрите на меня. Один раз. Потому что повторно это наоборот. Б. Второй жест, понятно. Б. Ирина. Читай первое начало. So che tu hai tanti problemi. Sì, anedi, prova in un canzofco. Bisogna... No. Ma io che cosa posso farci? Sì. Знаю, что у тебя много проблем, но что мне делать? Beh, Настя, forse lo stesso понятно, non so te si chi ci time. Per uscire da una situazione così difficile bisogna usare l'intelligenza. Beh. Чтобы найти выход из такой трудной ситуации, нужно думать. Требуется ума. Требуется ум. Интеллигенция это ум. Си, си, конечно, конечно. Использовать ум. Си. Беh. Хорошо. А сейчас новую тему. Я думаю, что мап Рима могу стереть. А у нас еще много новых тем? Мы с этим закончим учебник. Я в понедельник раздам вам ксеровский, который нам показывают... Как надо вести себя, когда мы переходим с прямой речи к косвенной и закончим грамматику. Ты смотрела видео в прошлый раз? No. Вабе, я уже советовал, какой... Советовал. Уже сказал, по какому учебнику дальше мы будем работать. Да. Но, Алла, нет никакой обязанности купить, потому что я вышлю, как обычно. Если хочешь, учебник называется... Обратите внимание, как именно напишу, нет другого, потому что этот автор много учебников писал, но нам нужен только это. Parliamo italiano. Автор Томмазо Буэно. Его учебник или автор? Знаю не лично автора, но знаю его учебники. Да. Астриэл, издатель. Есть разные издания. Меня не интересует какое, потому что не важно. Но имя такой учебник. Есть первый, самый первый, 2007 года. Это толстая, как кирпич, книга с обложкой... фиолетовые синие, но там нужна только вторая часть. А есть новое издание, где есть только вторая часть, а там обложка зеленая салат. На Озоне продается. Си, си. Вот. Стереть можно? Participio, причастие. Presente e passato. Настоящее время причастия и прошедшее время причастия. Начнем с того, что уже знаем. Мы уже знаем, как образуются прошедшие времена. Причастия. Пока мы причастие используем только, чтобы образовать сложные времена, как ближайшее прошедшее время, ближайшее предпрошедшее время, будущее сложное и так далее. Да? Лаворare, вот так. Ricevere e dormire. Помните, да?
Znači, da vidite tak, naste na pomlit nam. A razumi pričastje? Lavorando. No, non ni dei pričastje. Pričastje. Lavorato. Ricevuto. E dormito. От наше окончание. Уже знакомые. Ато, уто, ито. Конечно, здесь особенно, бывайте здесь, есть много неправильных причастий. Preso, speso, chiuso, aperto. Помните. Пока мы использовали на прошедшее время причастие, только чтобы образовать сложные времена. Но причастие используется именно отдельно в виде глагола. С какой целью? Вот четвертый способ, чтобы указывать на последовательность. Опять с самого начала. Это можно стереть? Иметь можно? Как выражаем последовательность? Первый способ в зависимости от времени, к которому мы относимся, либо ближайшее предпрошедшее время, либо будущее сложное. Допо ке авево финито и кон. Avevo finito, либо avrò finito i compiti. Запитая, sono andata, andrò. Anzi, non sono andata, sono uscita. Sono uscita, uscirò. Con le amiche. От первый способ. После того, как я закончила, либо закончу домашнее задание, пошла гулять, пойду гулять с подругами. Второй способ. Это называется трапассато просимо. Либо футуро. Anteriore. Второй способ. Прошедшее время dei причастия. Avendo finito i compiti, sono uscita, uscirò con le amiche. Закончив домашнее задание, пошла гулять, пойду гулять с подругами. Будущее. Пошла гулять, пойду гулять. Это называется gerundio passato. Прошедшее время dei причастия. Третий способ. Прошедшее время инфинитива. Dopo aver, то, что сегодня использовал, finito i compiti, опять sono uscita, либо uscirò con le amiche. Это называется infinito passato. Поскольку на русском такого времени нет, перевод первого, второго и третьего способа одинаковые. И вот, наконец-то, четвертый и последний способ, чтобы выразить последовательность. Отдельное употребление на прошедшего времени причастия. Finiti i compiti, sono uscita,
uscirò con le amiche eta toge paruski spolzo e perevolizza pastressa un fracceccio vorremmi dei pisciasti a zakoncif. Etana si va essa. Participio. Passato. E abratiti di mani in eta. Zis ni pameniali pricesti. Asdis miniaezza. Cias padromine abisnu paca coilo. Еще раз, вам не обязательно использовать и запоминать все четыре способа, чтобы выразить одно и то же. Пока, особенно на вашем уровне, нет никакой обязанности. Однако, итальянцы используют все четыре. Все четыре, потому что, еще раз, повторяться по-итальянски это неграмотно. Не надо повторять слова, звуки и конструкции. Когда можно, когда записали, можно стереть, скажите. Можно стереть. Можно? Хорошо. Сейчас объясню, по какой логике здесь согласуем, меняем и согласуем причастие. Здесь причастие не меняется, потому что это вспомогательный глагол «avere». И мы знаем, что при вспомогательном глаголе «avere» причастие не меняется. Это везде это сложные времена. Препрошедшее время, будущее сложное, прошедшее время для причастия, прошедшее время инфинитива. Все сложные времена. И при вспомогательном глаголе «avere» причастие не меняется. Вот почему здесь «finito». Здесь надо понять, почему «finiti». No. Sì, no, здесь, на, есть разные случаи, Сейчас покажу все возможные случаи. Когда отдельно употребляем прошедшее время причастия, как раз чтобы выразить последовательность, очень внимательно мы должны обращать внимание на изменения и согласование причастия. Есть три случая. Первый случай. Когда мы используем прошедшее время для причастия глагола, который обычно требует виды вспомогательного глагола «avere». «Fare» требует «avere». В отдельном употреблении вспомогательного глагола нет, но все-таки «fare» мы знаем, что требует виды вспомогательного глагола «avere». «Fare» — это переходный глагол. И все переходные глаголы требуют вспомогательного глагола «avere». Согласны? Здесь я ничего нового не говорю. Когда мы используем в отдельном употреблении причастие глагола, который обычно требует вспомогательного глагола «avere», причастие согласуется породу по числу с прямым дополнением. Фатта ла спеза соно сиамо торнати а каза. Сделав покупки, мы вернулись домой. Здесь у нас есть прямое дополнение. И тогда причастие согласуется с прямым дополнением. Б. Б.
Jest, slušaj, kada mi ispolzujem na delnom potrebljenju, na šeće vreme, pričastja, glagola, glagolov, katori trebuju glagola vere, no njet prijamova dopolnjenja prelaženji. Либо потому что это переходный глагол, не переходный глагол, который требует вспомогательного вера, либо потому что нет необходимости ставить прямого дополнения в приложении. И тогда причастие остается в мужском роде единственного числа. Например. Манжато. Сямо. Tornati in ufficio. Paef mi vernulis vofis. Jest et aperechonni glagol. Trebet spamagati na volaveri. Nos dies via ni ukazi na priamo i da palnini. Adnaka, bratite ni mani, se si ai ukazi, o tada, et a piervi stuce, mangiata la torta, abbiamo bevuto il tè. Paef tor me ieli coffee. Какая разница между двумя приложениями? Здесь есть прямое дополнение, и тогда причастие согласуется с прямым дополнением. Здесь прямого дополнения нет, и поэтому ничего, с которым согласоваться. Либо есть глаголы, которые требуют вспомогать глагол «авере», но они не являются переходными, то есть являются непереходными, поэтому вообще не допускают прямое дополнение. Дормито. Ci sentivamo riposati. No, posso dare una spalle? No, che ti faccio scegliere di piacere se trovo la spalle? Paspaf. Paspaf, mi giusto che si via a dachnuscimi. Dormire. Tre pezzi, ma magari ti ne cavolo avere. Non ne pericolni. Nimenezza. Третий случай, когда мы используем в отдельном употреблении, в ощущении до причастия, глагола, который требует вспомогательный глагол «эссере». И тогда, как обычно, при вспомогательном глаголе «эссере» причастие меняется и согласуется породы по числу с подлежащим. Arrivate alla stazione, Lucia e Maria hanno preso un taxi. Приезжавшие на вокзал, они взяли такси. Они кто? Две девушки, поэтому arrivate. Четвертый и последний способ, чтобы выразить последовательность, то есть отдельное употребление причастия, прочищение причастия. Это самое простое, это одно слово. Dopo che avevo fatto i compiti. Dopo che avevo fatto. Четыре слова. Это ближайшее прочищение. Avendo fatto. Прочищение di причастия. Два слова. Dopo aver fatto. Прочищение infinitiva. Три слова. Fatti. Одно слово. Вот любимый способ итальянцев. Все-таки существуют все четыре.
Хорошо. Посмотрим по нашему учебнику на странице 413. Здесь на самом деле на первой странице есть микс немного всего. Прошедшего времени, де причастие, смысле глагола, либо смысле прилагательное или существительное, и настоящее время, де причастие в виде существительного или прилагательного. Лана, давайте посмотрим сразу на странице 414. Потом, когда покажу и настоящее время де причастие, можем вернуться назад. Бе, здесь есть таблица, которая показывает то, что я вам показываю. Все четыре способа, чтобы выразить последовательность. Значит, Юля, читаем первый раздел. Dopo che ha fatto la barba, un uomo dovrebbe sentirsi già in forma. Bene, fare la barba, io luce sposo e Fabrizio, da. Io luce sposo e Переходный глагол, местоимённый глагол кажется возвратным. Фарси, ла барба, но здесь не хотели, впервые показывают такой способ, поэтому не хотели усложнять. Это брица. Бе. Побрившись, мужчина уже должен почувствовать себя в форме. Бе. Allora, первый способ, dopo che ha fatto la barba, это на самом деле, поскольку нет прошедшего времени при даточном приложении, здесь это ближайшее прошедшее время, нет необходимости использовать ближайшее препрошедшее время. А дальше, ниже, Юлия. То же самое, dopo aver fatto. Sì. Dopo aver fatto la barba, un uomo dovrebbe sentirsi già in forma. Beh, это прошедшее время инфинитива. Ниже. Avendo fatto la barba, un uomo dovrebbe sentirsi già in forma. Bene, prascesce vremia dei pricastia. Fatta la barba, un uomo dovrebbe sentirsi già in forma. Bene, fare tapere con il glagol, trebbe spamagati ne vola avere, здесь виражается прямое дополнение, борода, и поэтому причастие в отдельном потреблении согласуется с прямым дополнением, с бородой. Bene, Natalia, второй раздел. Dopo che avrò fatto l'esame andrò qualche giorno al mare. Sì. Sdaf. Posso dopo che sdam. Sdaf e posso dopo. Prima è posso dopo che sdam. Posso dopo che sdam. Sdam l'esame. Sì. Поеду на несколько дней на море. Bene, хорошая программа, хороший план. Bene, это будущее сложное, да? Dopo che avrò fatto. Второй способ. Dopo aver fatto l'esame, sì? Andrò qualche giorno al mare. Sì. Sdav l'esame, sì? Поеду на несколько дней на море. Sì. И таким же образом переводится следующее и, и следующее. Avendo fatto l'esame, sì? Andrò qualche giorno al mare. Sì? E fatto l'esame, andrò qualche giorno al mare. Bene, esame prima legit женскому роду, successivamente esame, poi abbiamo fatto, ni giorni non изменить. Bene, Dimitri, третий раздел. Dopo che avevano fatto i compiti, sì? I bambini sono usciti. Похоже на то, что я написал. Б. Дальше. Си. Dopo aver fatto i compiti, i bambini sono usciti. Си. Avendo fatto i compiti, i bambini sono usciti. Infatti i compiti, i bambini sono usciti. Bene. I compiti poi abbiamo fatti. Irina, ninja. Dopo che hanno fatto le vacanze, le persone dovrebbero sentirsi meglio. Si. После отпуска, после того, как провели отпуск, люди должны чувствовать себя лучше.
Mi sembra получается, no? Sì. Dopo aver fatto le vacanze, le persone dovrebbero sentirsi meglio. Sì. Ah, avendo fatto le vacanze, le persone dovrebbero sentirsi meglio. Fatte sì. Le vacanze, le persone dovrebbero sentirsi meglio. Bene, vacanze fatte. Oh, давайте еще одно уточнение. Что происходит с местоимениями? Здесь тоже местоимения сливаются. Поэтому посмотрим на пример с местоимением. Препосылка. Ieri volevo andare al mercato a comprare una borsa nuova. Dove sto? Niente, ne cadimo sti perevisti. Это препосылка, которая позволяет мне указывать на прямое дополнение в виде существительного. Сейчас я больше, могу больше не использовать существительное, а использовать местоимение. Compratola, простите, но compratala, sono tornata a casa. Купив ее, я вернулась домой. Что происходит? Причастие согласуется с прямым дополнением. И местоимение сливается с причастием. Compratala, sono tornata a casa. Хотите пример с возвратным местоимением? Хотим. Почему нет? Возвратное местоимение значит, что вспомогательный глагол будет «эссере», значит, что причастие меняется, согласуется по роду и по числу с подлежащим. Здесь подлежащее – это «мы». Sveglatici eravamo moralmente pronti per una dura giornata di lavoro. Здесь это глагол «svegliarsi». Полежащее это «мы». Eravamo. Вот. Поэтому понятно, что это «мы». Поэтому ставим «мы». Множественное число мужского рода. И потом возвратное местоимение сливаем, согласуем с подлежащим «мы», «чи» и сливаем с причастием «svegliatici». Eravamo pronti per una giornata, dura giornata di lavoro. Mi, eravamo veramente «мы были морально готовы к тяжелому рабочему дню». Потерпи чуть-чуть еще, Настя, потому что мы скоро, совсем скоро грамматика закончится. Бе. Va bene. Давайте потренируемся. Ниже есть такое упражнение. Completate secondo l'esempio. Запомните по примеру. И есть рисунки, которые нам помогут понять, что надо сказать. Fatta la doccia. No, sapete dire рисунка для примера нет. Fatta la doccia. То есть, приняв душ, ti sentirai di nuovo in forma. Себя почувствуешь снова в форме. Beh,
Nastia, cacrasti bene, ragazzi. Dai. Allora, ti vedi una pieva un risunto che è Chuak, che una verna prende l'aspirin, eh? Presa. Ma ti sto una pissana? Mi è una pissana? No. Presa l'aspirina? Sì. Ciao. Dovresti sentirti meglio? Sì. Bene. Ok. Giulia. Siamo tornati su. Pasmatrif, film? Dai, tac. Pasmatrif, commedio. Ha vista sì. La commedia? Sì. Siamo tornati subito a casa. Bene. Снім, он паел і потом сразу мчався на роботу. Може бути із-за землетрясіння, я он так бистро став, не знаю. Увидел таракан на тарілці. Манжетова паста? Sì. Sono uscito subito. Brava. Mangiata la pasta. Sì. Mangiati gli spaghetti. What? Spaghetti его ели такое ощущение. No, no. Sì. Если дословно так. Если дословно так. Хорошо. Дмитрий, на следующей странице есть продолжение. Четвертое продолжение тебе. На работу после того, как попили чай. Реши сам. Однако в чашках, конечно, навряд ли это пиво. Бевуто. Каждому свое. Если ты говоришь «бевути те», значит, что как минимум каждый человек выпил две чашки чая. «Бевута те». «Бевуту иль те». «Бевута иль те». «Сьяму дати лавра». Бе. Это не очень по-итальянски, но ладно. Предложение по-итальянски, но ситуация не по-итальянски. Да. Бе. Скузате, нессуно in Italia va a bere il tè на стойке. У стойки и потом на работу. Никто. Ну, вообще, мы тоже чай в других обстоятельствах. Ладно, ладно. Окей, Ирина. Scritta la lettera. Sì. Sono andata a dormire. Giusto. Va bene. А как в Италии просят prendere круассан или prendere cornetto? Comunque, c'è, in italiano la parola è cornetto. Perché cornetto, Камука, poi ci sono quelli che dicono а на французском звучит покруче, поэтому кросса. А noi тоже, eh? Va bene. Хорошо. Посмотрим на настоящее время. Причастие. Это новинка для вас. Впервые сталкиваемся с этим. Participio presente. Образуется посредством суффиксов. Анте диалоголов первого спряжения и энте диалоголов второго и третьего спряжения. Non obratite di mani. In italiano, настоящее время причастия
ni spolzuca vidi glagola, a tolka vidi sušestvitelnava, liba prilagatelnava. Как петь по-итальянски? Образуйте настоящее время причастия. А что значит? Певец. По-итальянски певец – это поющий. Ну, значит, певец используется в виде существительного. Кантанте. Помните, когда я вам объяснял, почему радио принадлежит мужскому роду, женскому роду, почему, полное название этого прибора? Радио ричевенте. Радиоприемник принимает волны. Bene, ricevente, здесь это? Принимающий. Sì, macchina radio ricevente. Потом стала существительная, но это сначала прилагательное. Например, в письмах. Отправитель. Будет миттенте. Сейчас глагол, откуда это происходило, это латинский глагол, который по-итальянски больше нет, но это отправляющий, не знаю. Были такие машины, предки факса. Назывались телескривенте. Но это были как печатные машины, которые однако получали текст из другого там помещения, может быть, города. Были типа факс? Типа факс. Но... Телефакс, что ли? Но, речь идет о 70-х годах, да. Вот. И раньше. А приеду факс. Теле, то есть на расстоянии пишущий. Может, или тайп? Ой. Посмотрим, если найду, как назывались по-русски. Сейчас и не очень актуально, тем более, что есть интернет. Но в газетах, например, это работает. Телетайп. Телетайп. Ой, хорош. Сейчас не... важно, что вы поняли, что не используется в виде глагола, поэтому можете вообще забыть про настоящее время причастия, потому что вам какая польза знать, что это существительное, это прилагательное на самом деле происходит как причастие. Ma interessa, non l'hanno, non sto ci sveni pratiche, нет никакого смысла. Хорошо. Может, я в следующей жизни буду филологом. Тогда позвони по мне, Бе. Хорошо, сейчас по учебнику. По тетради. Тетради вместе на странице 292 сделаем такое упражнение, где у нас есть статья из газеты и надо заполнить приложение пропущенными словами, которые находятся под статьей. Читаем. А кто последний говорил здесь? Я, да.
Хорошо, давай. Сиракуза. Sì. Un cuoco disoccupato sì. diventa ricco per errore della banca. Sì. I soldi miei li tengo. Beh, ok, пока нечего делать, кроме того, как перевести. Сиракуза, повар. Sì. No, безработный. Sì. Здесь это настоящее и время, в смысле... Богатый. Становится? Становится богатым. По? По ошибке банка. Sì. Это мои деньги. Я их возьму. Держу. В смысле, они будут у меня. А? Не верну. Bene, Nastia. No, non è Nastia, Dimitri. Si trova sul conto di banca una no. cento sì. Mila cento mille euro euro e li spende. Beh, non получает. Находит. Находит на счету в sì. банке 100 тысяч евро и тратит их. Их тратит. Окей. Okay. Давай, Ирина. Сиракуза. La fortuna li è arrivata dal cielo. Sì. Anzi, da un errore della banca che sul suo modesto conto corrente ha accreditato sì. 100.000 euro di un'altra persona. Beh. Судьба спустилась с неба. К нему. К нему. Не с неба, точнее, из-за ошибки. Из-за ошибки банка. Sì. Который. Allora, accreditare, смотри, сначала с глагола. Accreditare значит перечислять. Mm-hmm. Который перечислял банк. Куда? На его, скромный. Скромный счет. Текущий счет. Текущий счет, да, куранты текущий. Mm-hmm. 100 тысяч евро другого, принадлежащего как бы другому человеку. Окей, just. Вот сейчас... Начинается самое упражнение. Настя. Капитату, а он попу. Пяти. Что нам дальше надо поставить? Оно из ниже указанных слов. Капитату это что? Капитаре come синонимо del verbo succedere. Это случилось. Paolo Testa? Paolo Testa. Который, No, они даже не когда. Который, именно. Когда он заметил. Ке? Бе, спасибо, Юлия. Quando si è accorto di. La gol? Possedere. Possedere значи обладат. Sì, спасибо, sì, спасибо. Non ha preso. Perso. Non ha perso occasione per darsi alla bella vita. Все поняла Наталья. Beh. Наслаждаться хорошей жизнью. Bene, addazza, caro genesimo. Dimitri. Così nel giro di 24... Aspetta, spesso... Итак, в течение 24... 24 что? Чего? Часов. Наверное. Часов.
anche Tarje. Ora. Bene, da usiliti sto biscasat, no, dicevo si bi, mi prevoizza, speso? Speso ben, no, 90 ti da bavko da bavilišo. Minus 10. 80? 80 mili euro. Točka. Irina. Guai per lui. Sì? Vedi, gli anevo. Ah, Nastia. Ma forse... Ah, возможно. Возможно... Что? Если беды не только ему, его касаются, еще кого? Кон. В смысле, кого еще? И. No. Также. Тоже. Anche. Per la sua banca. Giulia, начались? Sono cominciati. Sì. Con. No. Когда? Начались, когда? Sì. Quando il cliente. Спасибо. Natalia, quando il cliente è stato informato. Bill, preinformirovan. E gli. No. I. O ashipki. Prelog. Di. Plus articul. Del. Dell'errore. Del... Sapostrofo, dai. Dell'errore. Dimitri. I soldi. Erano di altra persona. Un minuto scusa, sta il slovo там. Dai, non io просто. Хорошо. Di con no. Нет, di. Уже есть пролог. Di. Di. Ребята. Что на итальянский используется, который вообще по-русски, на русском нет? Ну, артикул называется. Артикул. Ди ла? Но. Ди ла, тогда образуется сложный предлог. Значит, неопределенный артикул. Ди нон? Ди un'altra persona. Di un'altra persona e quindi doveva. E quindi doveva, Irina? Il poeta Mon Dogen Bill? Doveva riuscire. Niet. Vernut ich. Vernut ich, значит, restituirli. Restituirli. Bene. Ma caso, pagnatna. Andaga di là ni schlitak. Bene. Sto succedendo, Nastia? Ma il cuoco ha risposto con la sicurezza. Con sicurezza. Non c'è niente. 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 Non con sicurezza, suverenostiu, e ta slovo societanie, funziona reccia, uveren. E tada, kada mi sposa in slovo societanie, funziona reccia, con i paton suggestite in articolo in stavizza. Smiela. С смелостью, con coraggio, допустим. Умна, разумна, con ragionevolezza, con intelligenza. Весь articolo. Non sono affatto disposto... Non sono affatto disposto, non sono affatto pronto, gli assassini Gatov. Da. Ah, sì? Restituire i soldi. Giusto? Non lo volevo restituire. Ma la classe mi stava lì, ni restituire. Beh, ok, Natalia. Quel denaro? Sì?
riuscire niente. Ah no, riuscire niente, non ne pacodite. No. Jevo navierna stavil, navernica stavil, cavo. Capacite, nicamo, camu. Mi stai mieni, camu. Me lo avrà lasciato sicuramente Dimitri. La? Sicuramente la avranno lasciato. Lo avrà lasciato sicuramente la mia. Sì? Mia amata nonna prima di morire. Bene, Irina. Оправдание он нашел. Б. Однако, возможно. Или, простите, или, возможно. О. А, хорошо. О форсе кольки альтруми паренте. Бене. Бене. Настя. Сколько альтруми паренте? Ум банка? Или ла банка? Ла банка. Ha cercato di convincerlo. Pastaralsia per ubiditievo. Bene. Cercare tenendo occhi scatti, ciò starazza. Mm-hmm. Bene. Pagiasta Giulia. Ma senza risultato. Bene. Non ho bisogno di risultato. Sì, sì. Natalia. Alla fine è stata. Sì. Costretta a denunciarlo ai carabinieri. Bene, canzè canzof, parleggiasce ta bank, Bill, vinnusdin, zaiavit, jevo, a njom, u carabinieri. A polizia, va bene. Dimitri. Вообще не будет легко. Non sarà per niente facile. Non sarà per niente facile, Irina. Però, annaca. Узнали. Не знаю. Это там один глагол всего. Да, два. Ну, глагол один, да. Рюшире. Рюшире, Вообще не будет легко. По-русски не будет так. Но это получаться вернуть деньги. Будет легко. Вабе. Настя. Легко. Си. Упасть результат, если купаться. Бе. Так он... Из-за этого стал безработным? No, lui era già disoccupato prima. Però adesso i soldi li ha spesi e come li restituisce? Non li può restituire. La banca gli fa... Bank padaglie von sud? Annaka, как вернуть деньги, если он без работы? Никак. Не убежден, да? Что такое инкоку, инфаркт и результат закупатки? На самом деле, повар оказывается... результат оказаться. Результат это оказывается. Результат это результат. В результате он такой, таким. Хорошо. Дома. На странице 400... No, 200, 293, упражнение L. Заполнит предлога. Потом... А уже делали? Да. А вы меня, наверное, не проверили. Наверное, нет. Что-то я не верю, что наверное, не проверили. Бе, аудирование дал? Нет.
Tadaudirovanje na stranici 230. Teki, zdjete prvoj časti gdje nada staviti vjerna liba ložna, taločku, vero, falso. Potom, tretuju čast na stranici 294. Gdje nada zapolni predlaženje propuštenimi slovami. Čas kažu vam kakva je daročka. No, potom što ješo jest teksti. Ой, сейчас посмотрю, а? Сесантуно, си. Окей. Что можем делать в течение трех минут, которые остались? А, можем, можем. Есть... На странице 392 диалог про этот случай. Два друга разговаривают об этом происшествии. Первый говорит: «Lo sai che cosa è successo a un cuoco di Siracusa?» Beh, Юлия. «Банк по ошибке перечислял ему 100 тысяч евро. La banca li... A. A. Accreditare. A. Li ha accreditato. Sì. A 100.000 euro. Па ошибке. Потом se dice, dai, se per исчислять. Per errore. Per errore. Per errore, per sbaglio, как хотите, eh? Mm-hmm. Ok. А собеседник Наталья отвечает: «Non ci posso credere, не могу поверить». И lui che cosa ha fatto? Он что делал? Он держал у себя деньги. Он отдался к красивой жизни, как хочешь. Sì. Bene. Beh. Dimitri. E che cosa ha detto quando la banca l'ha informato dell'errore? Он сказал, что наверняка эти деньги ему оставила бабушка. Он сказал? Ma non è nata nei ti. Он сказал? Ай, это ти. Sì? Detto? Что? Detto che questi soldi... Ему их... Li... Lo... Glieli... Glieli... Оставила... Rist... A... A lasciare ta staglietta. Ha lasciata li lasciata причастие согласуется с прямым дополнением с деньгами. Li ha lasciati sua nonna. Sua nonna. Beh, хорошо. Irina. Я потерялся. Credi che sarà facile per la banca riprendere i soldi? Sia? Sì. Sia difficile, sì, per la banca riprendere, sì, i soldi, sì, perché il cuoco, sì, è disoccupato. Brava. Ok.